Так, значит, разобрал я печку, не печку, а моторчик печки 124-го. Ничего сложного. Вот. Здесь все убирается, этот скидывается, дворник, кожух снимается, там болтики. Снял я его. Он, значит, когда его крутишь второй рукой, он издавал характерный звук. И проблема какая была? В салоне, когда печку включаешь, такой был звук странный. Гудеж прям такой, у-у-у, какой-то непонятный. Вот. Крутил я его сейчас, смотрел, вертел. В итоге взял вот такую вот отверточку, макнул тормозухи и смазал вон в том месте. Там было грязно. Вот, почистил и смазал. Как только я его смазал, весь звук ушел. Все, тишина. Будем собирать обратно, ставить, проверять. Вот такая вот канитель. Если получится, сейчас видео сниму. Все, тишина. Вот, пожалуйста. Хотя он гудел у меня, даже в руках он гудел. Смазал и все отлично. Пользуйтесь. Вот туда он прям надо. Пару-тройку капель. Прям с отверточки. Ничего страшного. Вот такая вот фигня. И все. Сейчас поставим на место. Будем проверять.